Добрый день. Как вы видите, у нас добавилось дыма. Его принесла Диана Орлан. Диана занимается шаманизмом. И, собственно говоря, ты была переводчиком книги Сандры Ингерман «Исцеление разбитого на части «я». Расскажи, пожалуйста, как же все-таки началось твое знакомство с шаманизмом и почему ты занялась книгой? Да, здравствуйте. Расскажу с удовольствием свой опыт. Я начинала в 28 лет, на пике карьеры по первому образованию. Я начинала искать по всему московскому миру психологии. Я искала, какие есть направления чего-либо психологических или духовных практик, которые могли бы меня наполнить душевно, духовно. То есть я искала пищу для души. Для ума было пищи очень много. И в тот период я очень много ездила по всему миру, много культурно смотрелась. Ну вот так получилось, что я остановилась на шаманских практиках, как на наполняющие практики. И остановившись, я пошла вглубь. То есть я до сих пор учусь у шведского антрополога Джонатана Хорвица, который этим очень плотно занимается, живет периодически в племенах и учится у них шаманским техникам. Сейчас он просто в возрасте. И я очень плотно подошла к тем методологиям, которые показывает Сандра Ингерман. Она психотерапевт из Америки, профессиональный психотерапевт. И она тоже, как и я, в какой-то момент своей жизни поняла, что психотерапии и обычной городской жизни маловато. Нужно что-то еще. И да, прочитав вот эту книгу на английском, я ее читала, и читала еще первое издание, было давно, еще в 90-х годах, было где-то у нас в переводе на русском. Прочитав книгу «Возвращение души. Исцеление разбитого на части я», я поняла, что надо переводить новое издание, переводить моими словами, доступными максимально. Ну вот смотри, вот эта книга, которая, собственно говоря, «Возвращение души» обладает такой замечательной магической обложкой, я даже сказал. Оно, конечно, поднимает вопросы первое, твоего отношения к шаманизму, я говорю про себя. И, собственно говоря, что мы понимаем под «я», которое разбивается на части. Расскажи, пожалуйста, что же такое «я» в этой концепции? Я думаю, что концепция «я», которая освещена в книге, практически такая же, как для любого психолога, психотерапевта. То есть мы говорим о внутреннем человеческом ощущении. И я бы могла долго рассказывать о разных психологических, психоаналитических теориях, но, наверное, не буду, потому что шаман — это такой же человек, как и любой другой. И поэтому «я» — это психологическое «я», внутреннее ощущение. Что касается шаманизма и концепции, описанной в этой книге, то речь идет о том, что мы не одни на Земле, мы вписаны в очень много энергетических структур. И первое, куда мы вписаны, это структура рода. Просто конкретно в книге про род там очень мало. А книга в основном про травматический опыт одной души, которая в течение жизни в разных обстоятельствах теряет кусочки себя. Ну вот, читая эту книгу «Возвращение души», я обратил внимание, что душа, можно сказать, воспринимается как цветочек с множеством лепестков. И когда ты теряешь часть души, часть твоего цветка, лепесточек, он остается там, и не получается целостности. И смысл, давай так, этой практики шамана, да, работы с клиентом по возвращению души, это именно собирание этих лепестков в этот цветочек, правильно? Да, я поддерживаю, спасибо за метафору. Диана, если смысл возвращения души более или менее понятен, то расскажи, пожалуйста, о методах. Я понимаю, что вот эти инструменты, по сути дела, они призваны каким-то образом способствовать процессу. Мы говорим о трансе, в целом о трансовых методиках. И шаманский транс — это всего лишь частность, это частный пример трансовых методик. Для того, чтобы углубить транс, — это такое состояние сознания, когда мы немножечко отвлекаемся от уровня ума и идем в глубину себя, то есть проявляется бессознательная большая часть.
Так вот, инструменты, в частности, вот, например, погремушка, вот это шаманская погремушка, но погремушку можно сделать из любого шуршащего предмета. Или вот, например, у меня есть бубен. Это синтетический бубен, бывает естественного происхождения. Вот такой звук. Такой тяжелый, красивый. Да, вот слышите вибрацию, да? Он как бы углубляет транс, углубляет вашу связь с бессознательным. И шаманское путешествие — это просто трансовое путешествие в ограниченном количестве времени, например, там, в течение 20 минут под звук бубна. Вот он хочет, кажется, работать, не хочет успокаиваться. 20 минут под ритмичный звук бубна. В классическом шаманском путешествии человек идет лежа вглубь своего бессознательного с какой-то задачей, с каким-то вопросом. Возвращается с определенным количеством ответов, то есть что-то он там прочувствовал, и ответы можно расшифровывать. Что касается возвращения души, то сам себе, вот знаете, как врачи, сами себе вроде могут помочь, но лучше обратиться к другому специалисту. Конкретно возвращение души лучше бы, чтобы вам проводил кто-то, опытный шаманский практик. Ну, смотри, если говорить с точки зрения, как сказать, из чего мир состоит, давай так, здесь используется звук, Да. используется Дым. скорее всего, концентрация Да, какого-то конечно. рода используется, чтобы войти в это состояние. Я читал в твоем переводе Сандру Ингерман, и она говорит о том, что человек лежит, собственно говоря, он расслабляется. Шаман также соприкасается с какими-то частями своего тела. После погружения в транс он отправляется в некие миры. И дальше с помощью особых техник находит вот эти частички отколовшегося «я» и уговаривает их вернуться. То есть как будто они даже обладают каким-то Да. своим сознанием. Так и есть. Вот так оно происходит. Да, давайте поподробнее расскажу, Конечно. чтобы снять часть страхов и сомнений. Все очень просто. Шаман, шаманский практик уже выстроил свою систему координат некоторую и уже имеет духовных помощников. Вот в мире духов у него уже есть так называемый животный помощник, у него есть учитель верхнего мира, вот тоже такая терминология. У него есть родовые духи, которые все время помогают ему в шаманском путешествии. Вот говорят, что нет духа, нет шамана. То есть сам человек на обычном своем вот таком материальном состоянии не сможет никуда не пропутешествовать. То есть да, нам бессознательно помогает, но у нас внутри уже есть выстроенные отношения, так сказать, отношения с энергиями. Да? Странно звучит, но это так. И когда шаман, шаманский практик идет в трансовое путешествие, то он обращается к своим духам-помощникам, с которыми уже уже дружеские связи налажены. И говорит: вот у меня вот есть такой-то клиент, пожалуйста, помогите ему, а я ваш проводник, я ваши руки на земле. Что касается того, как Сандра описывает вот классический такой обряд, ритуал возвращения души, то да, лучше, чтобы клиент лежал просто, потому что он так хорошо расслабится, и он не идет ни в какое путешествие в этот момент. Он просто намеревается принимать ту энергию, которая придет. Шаманский практик тоже лежит как бы вот рядом, друг с другом рядом, и чуть-чуть соприкасаются они вот частью руки, но можно еще чуть-чуть вот в области колена как бы коснулся, просто чтобы контакт был лучше. Тут нет никакого другого физического контакта. Но это тоже ощущение от чувствования мира. А вот Да. этот контакт, это Да. и есть одно из чувств. Да, вот то, что используется и вот так, и именно через эти каналы, что ли, входа, вероятно, и происходит этот процесс. Я думаю, клиенту очень важно чувствовать присутствие живого человека, а не каких-то фантазийных, волшебных, мистических энергий, если он с ними еще не познакомился. Да? А вот человек, который рядом, вот он, рука к руке. Диана, говоря о механизмах, о способах транса, у меня есть тоже такая чаша, которую я привез из Непала, и смотри, она что делает. Такой замечательный, тоже тонизирующий звук. Скажи, что происходит при этом процессе, когда и человек извлекает звук, и когда человек ощущает этот звук с точки зрения шаманизма? Я думаю, что и с точки зрения физики то же самое происходит, как и с точки зрения шаманизма. Человек настраивается больше на внутреннюю реальность, на свою составляющую бессознательную, больше, чем на мысли. Отвлекается от внешнего мира немножечко. И плюс здесь есть не только звук, здесь есть еще и вибрация. Вот я хочу сказать, что у меня духи рода, так сказать, у меня родословная, родовая, это потомственные кузнецы, несколько поколений кузнецов по маминой
линии. И это кузнецы, которые ковали колокольчики. Не каждый кузнец кует колокольчик. И вот я просто знаю, причем не из каких-то трансовых путешествий, я просто вот по линии такой наследственной знаю, что когда ты куешь колокольчик, ты должен держать очень тонкое, чистое состояние духа внутри. И люди, вот представьте, такие земные, да, тех времен, когда надо было сражаться, в общем, все время между жизнью и смертью, они, конечно, не ходили ни в какие шаманские путешествия, но они, правда, держали внутри чистоту духа, чтобы сделать колокольчик с красивым звоном. Но вот если, продолжая тему поиска своей души, ну давай так, или поиски энергии своей души, ты упомянула о животных помощниках. Да. Я так понимаю, это такой ментальный образ, концентрированная эта энергия. Получается, у каждого он существует, этот помощник, который может быть в образе животного, да. К примеру. Да? Да, считается, что да, у каждого. А можно ли потерять этого помощника? Я думаю, что если провести аналогию с ангелом-хранителем, ну это правда вот такой вот прям христианская, да, аналогия, то мы потерять не можем. То есть может быть так случится, что нас поменяют, в смысле поменяют своего подопечного, один ангел-хранитель передаст нас другому. Вот животные помощники иногда сменяются, такое бывает. Может быть такой период жизни, когда мы не чувствуем контакта, даже если мы уже в шаманских практиках познакомились с этим животным. Но то, что мы отрежемся от них, вот, не представляю как, потому что человек, чтобы выжить на Земле, вот такая концепция шаманская, он должен иметь каких-то духовных помощников. Которые... Их может быть несколько. Их может быть несколько, и они и личные есть точно у каждого, у некоторых по 2, например, и родовые. Не один в этом мире, ему все-таки помогают. Даже если он не слышит. Еще как, поэтому потерять вот эту поддержку, ну, скорее всего, мы потеряем жизнь. Даже так. Тогда в своей практике, именно практике возвращения души, да. Ты неминуемо используешь силу, помощь помощников? Да, своих, животных? конечно. Я не могу пойти на собственной личной силе в такое путешествие и что-то там узнать. Это будет скорее моя личная фантазия Дианы. Я иду в то путешествие трансовое, там, где я сначала вот вспоминаю про свой контакт и углубляю контакт с животным помощником моим, да, и с учителем Верхнего мира, и еще с несколькими дополнительными учителями. Как бы это все энергетические такие структуры, это только ощущения. И они мне подсказывают.